Привіт всім Одеса, 3 червня і ми йдемо дивитись цікавий дворик в центрі міста. Антановича 8 бувша. Вулиця Некраса, ось тут відкритий розпорядок. Ось такі от сліди зроблені. Отак ось так отправідуть вас до арт-дворику. У вот нас тут морская форма. Да. Короче, можно приходить заказывать. Да, все, да, что да, такое. да. Здесь работают мастера скульптора. Можно заказывать скульптуру любого плана. Любого разрабатывать, печатать на 3D принтере. Можно также отливать из любого материала, который... И всего, чего хотите, там, и скульптур, статуи, всего. Есть мастера по дереву, которые с деревом работают. Тут тоже разные уровни, М -м -м. разные М -м -м. вообще варианты М -м -м. исполнения работы. Есть художники, различная концепция арт творчества все что можно только Спасибо. придумать в этом дворе можно изготовить Дякую. либо мы подскажем как это сделать. Спасибо за информацию, Дякую. Сейчас я посмотрю, посмотрите, что тут есть, все арт работы, такие дворики. Ось вот моряк, какие скульптура, ну, это какой то памятник был. Все такі от роботи. Можна подивитися, прийти, заказати, щось замовити для себе. Цікаві, так? Да? Міста? Приходьте, замовляйте, дивіться. Закройте дверь, холодно. Тут майстерні, всі роблять. Технічний по поводу... А, ну, Шкаф да. Короче, чуть, чуть модернизировать, переделать. Но там все есть, петли. Оно а, все нет. там. А. Просто надо придумать, как это сделать. Такие Поставить вот работы красивые. Потому что раньше это были... Как что-то... Повесить на брелок. 6 лет, надо пистолет для клея. И вот а. все работы. Мастерская, заходите, за, смотрите, заказывайте. У нас есть работа, вот Привет. Классно заходить к мастерам, когда они еще что-то делают. По ощущениям, как будто бы это плитка. Да, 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 Но это не плитка. Это не плитка. Это, да, это все на дереве я делала. По дереву все шлифовала, шкурила, чтобы ощущение было. Она... Да, Он у нас малянист. Да, да, да. А так. я вас сейчас проведу, там есть такие работы, вообще смотришь на них, <говорит> <говорит> а, вечером, в 3 часа 12. Будете вот, проходить еще, заходите, у него там шикарные работы, там мастерская длинная, это а, как бульвар. А, на море пошли, да? <говорит> да, он на море, каждое лето, с утра до вечера он на море. Ну я понял. Все, спасибо вам, хорошего дня. Как? А, давайте инстаграм. Подписывайтесь Итак, на Инстаграм, смотрите да. там. Это, да. вот это моно. Вот это тоже, моно. Да, так, все. все, Елизавета, большое спасибо вам, хорошего Давай. дня. Хорошо, Счастливо. Я. Все, хлопцы-то, девчатка, заходьте, дивиться дуже цікаво, подивиться мастерные работы местных художников. Ось тут ще майстерське, можете поспілкуватись з майстрами. Адреса Некрасова 8 арт-дворик Дарас Антоновича. Нова назва. Так що приходьте, дивіться до нових хвилюючих зустрічі. Бережіть себе і слава Україні!